Вітаю, шановні друзі! З вами дід Олесь. Багато хто питає мене, а що ви, діду, будете робити, коли зміниться влада? Тікати чи перевзуватися? Отже, відповідаю, я буду робити те ж саме, що робив при СССР, що робив при Кучмі, що робив при Януковичу. Які їздили до Москви і підписували міждержавні договори з російцями, які Москва не виконує. Буде їздити туди і Зеленський, домовлятися і підписувати, чи не буде, не знаю. Але я точно знаю, що Москва ці угоди виконувати не буде, і я точно знаю, що я як був націоналістом, так і залишуся. А те, що молодь голосує за Зеленського, то моє особисте недопрацювання. Отже, буду продовжувати виховувати молодь нашу. І сьогодні урок на тему, «Почему чому росіянці бояться і ненавидять українські вишиванки. Ответов на этот риторический вопрос может быть несколько. На главных из них всего два. Во-первых, потому что так называемые русские не нация, а искусственная имперская общность манкуртов разных народов. И как всякое неестественное бутафорное образование, русские ненавидят все, что напоминает об автохтонности тысячелетней культуре и правдивой истории. Вторая причина истерии россиянцев ватников на украинскую вышиванку кроется более глубже, чем мы можем себе представить. Она находится в религиозно оккультной плоскости. Ведь вышиванка – это не только древний исторический народный костюм, мода и стиль, красота и удобство, а это прежде всего оберег от темных нечистых сил. Вышиванка всегда несла мир и добро, культуру и духовность, пожелания матери своим детям, которые выражались ее вышивками на сорочці вишиванки, а також на рушнику, який мати давала в дорогу своему сину. Кто такие русская и Российская империя по сути, это воры, убийцы, захватчики и генетические рабы. Кто же руководил этим имперским стадом? А руководил ли ими цари? Но едва ли этих царей можно назвать духовными и набожными. Достаточно вспомнить Николая Кровавого, то есть второго Николая, который устроил кровавую баню в кровавое воскресенье в 1905 году. Но теперь Гундяевская церковь возвела его и его немецких отпрысков в Сан Святых. Вспомним также садистов извращенцев э, Грозного Ваньку, э, садиста Петра Первого, который якобы рубал окно в Европу, рубал головы, рубал бороды, ну и так далее, и так далее, э, совершал всякие... Э, ну, свои злодейства или дурь показывал или вспомним эту Екатерину вторую э, за Фильшу вот, которая погибла э, под Жеребцом э, о советской же богоборческой власти говорить вообще не приходится как и не стоит здесь обсуждать Сатанинскую сущность Садомской, Советской, Чекистской псевдорелигиозной организации Московского Патриархата РПЦ, которая, кстати, до сих пор здесь у нас еще присутствует в Украине, увидя в агентов, значит, вот российской разведки, ФСБ там или кто они там такие, эти человечики э, в бородах, э, значит, э, в рясах, вот, э, подордынцы, русские бесы, их отец, отец лжи, вся их религиозность сводится к напускному фанатизму, и не более. Так о россиянцах писал еще Достоевский. Вот поэтому россиянцы и так панически и боятся и ненавидят вышиванки. Эта ненавистническая мерзость прямо брызжет из водноголовых вот этих россиянцев на наших водноголовых которые проживают здесь в Украине, вот, они тоже это воспринимают, вот, но, к счастью, их не так много у нас, их меньшинство. И мы по-прежнему будем одевать наши вышиванки, дабы отвести порчу от русского, так называемого, расистского, завистливого взгляда І подлого слова. Тож вдягаємо наші вишиванки у свята і буденні дні, бодай пощезли наші вороги, як роса на сонці. Слава Україні! З вами був дід Олесь. До нових цікавих зустрічей. Підписуйтесь на канал. Чекаю також вас увечері на стрімах. З рулетки до побачення.